Уже пятый день продолжается забастовка предпринимателей крупнейшего авторынка столицы. Протестующие требуют пересмотра цен на аренду помещений. По их словам, предприниматели ежемесячно перечисляют администрации рынка 3 миллиона гривен, из которых лишь 200 тысяч поступает в бюджет. Все остальное осаживается в чьих-то карманах. За 4 месяца текущего года закрылось 160 торговых мест, а те, которые остались, сидят без света. Это геноцид предпринимателей, возмущаются бастующие. Неделя UA пообщалась с предпринимателями, стоящими с плакатами и листовками на дороге. <говорот> <говорот> а, наши требования, вот уже пятый день, ну, никто не спешит и никакого желания выполнять наши требования нету. То есть администрация э, нам подсовывает какие-то непонятные договора кабальные, э, только с одним требованием: уйдите, пожалуйста, с перова. Уйдите с Перова, идите зайдите к себе в будки, сядьте и торгуйте. Э, ни одно из наших условий по-прежнему не выполнено ничего какое-то бредовое абсолютно бредовое требование выдвигает администрация никакого снижения арендной платы на данном этапе не подписано ни одно соглашение между активом между нашим профсоюзом и между администрацией не подписано все делается только для того чтобы коллектив, который здесь был пять дней назад разорвать, разобщить, разругать по одному Заставить работать по одному, заставить подписать эти кабальные договора, и чтобы все было так, как было пять дней назад, чтобы мы оставались по-прежнему бесправными, чтобы мы платили туда по тысяче гривен за квадратный метр, и чтобы коррупция продолжалась, как она и продал продолжается до сегодняшнего дня. У нас власть есть или нету? На нас кто-то может обратить внимание? Или мы должны что-то взорвать, поджечь? Или здесь должен упасть самолет и сюда какие-то танки должны заехать? Есть власть у нас или нету? Какая-нибудь? Исполняющий он обязанности, не исполняющий? Кто? Акция продлится. Она будет продолжаться до решения наших вопросов. Мы можем уйти с дороги в 12 часов дня, в час. Как только будут подписаны Именно юридически обоснованные э, обязательства сторон нашей и нашей администрации мы можем убрать отсюда людей в течение 10 минут или можем стоять здесь еще неделю. Я говорю, что э, неужели для того, чтобы нас увидели и к нам прислушались, надо делать то, что было на Грушевского. В здании администрации никого не оказалось. Найти директора рынка нам удалось на улице, когда он пытался открыть калитки и как-то стабилизировать ситуацию. Вот, торгующие закрыли самостоятельно ведомом администрации все калитки. Вы знаете, давайте скажем так. Ситуация в стране, да, экономическая, которая сложилась, у всех есть проблемы, есть какие-то свои, так скажем, экономические проблемы еще какие-то проблемы. Мы пошли на встречу, как администрация. Мы людям дали скидку на их торговые места в размере 50% на три месяца. Ограничили этот срок, чтобы понимать, что делать дальше и как быть дальше. То есть мы тоже не знаем, что будет происходить в стране, какая будет экономическая ситуация. Народ почему-то торгующий недоволен. То есть им опять чего-то мало. Хотя вначале они просили этого. Просили, требовали. Мы, я говорю, как администрация, пошли навстречу, сказали им, прогарантировали, что в течение трех месяцев мы делаем такую скидку. Дальше будем смотреть. Но видите, что происходит. То есть какая-то группа неуправляемых людей, которые не хотят ничего не слушать, не говорить. Вот они себе что-то в голову вбили, и мы будем стоять до конца. Предприниматели боятся подписывать договор на три месяца, о котором говорит администрация. Мы не понимаем, почему хотят решать этот вопрос три месяца. Мы считаем, что это сделано для того, чтобы во власти уже все установилось, чтобы уже произошли выборы, и тогда они смогут на нас каким-то образом воздействовать. Мы этого боимся, поэтому подписывать на три месяца договор не хотим. По словам Александра Щепенко, акция протеста, возможно, организована специально, чтобы произвести рейдерский захват авторынка. Есть какая-то третья, может, сила, я не знаю. Может, У меня уже такое состояние, что это откуда-то извне что-то движется, чуть ли не до каких-то бандитских формирований, которые пытаются вот таким вот способом произвести или то ли рейдерский захват, то ли еще какие-то действия. Сколько еще продлится стачка, пока неизвестно. Постующие говорят, что будут стоять здесь до тех пор, пока администрация рынка не пойдет с ними на конструктивный диалог.